Растворы для ингаляции от кашля Комаровский. О кашле Комаровский, об ингаляциях. Ингаляторы, растворы, заболевания, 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 симптомом которых является кашель, весьма распространены в детском возрасте. Показания и противопоказания детям могут назначаться ингаляцией при таких заболеваниях: при кашле, вызванном ОРВИ, при ларингите и фарингите, при бронхиальной астме, в период выздоровления при пневмонии, при туберкулезе или муковисцидозе. Ингаляции нельзя проводить детям младше года, малышам с бактериальной ангиной, при повышенной температуре тела, детям с отитом, в случае непереносимости препарата, при частых носовых кровотечениях, при кашле с выделением гноя или крови, при тяжелом состоянии. Зачем процедуру проводят при кашле? Ингаляции оказывают такое действие: стимулируют выделение слизи при сухом кашле, размягчает мокроту и облегчает ее отхаркивание при влажном кашле, предотвращает распространение инфекций в нижние дыхательные пути, удаляет из респираторного тракта бактерии и погибшие лейкоциты, снижает риск возникновения осложнений, усиливает кровоток в легочной ткани, активизирует метаболические процессы в слизистых дыхательных путей. Ингаляции и купание при сухом кашле вызывают обильное выделение мокроты, поэтому проведение этих процедур должно быть осторожным. Подробнее об этом смотрите в передаче доктора Комаровского. Правила проведения ингаляции: процедуры проводят за час до приема в пищи. Для лечебного воздействия на горло вдыхать нужно ртом, а выдыхать через нос. Длительность одной процедуры составляет от 5 до 15 минут. Ингаляции проводят курсом 5-10 процедур. Перед применением для ингаляции каких-либо лекарственных препаратов следует проконсультироваться с педиатром. Паровые ингаляции: для проведения таких процедур можно использовать паровой ингалятор или емкости с кипящей жидкостью. Эти ингаляции предусматривают применение лишь тех растворов, которые способны выдержать нагревание. Зачастую это вода с добавлением соды, соли, эфирных масел или лекарственных трав. Ингаляции небулайзером: использование для процедур небулайзера позволяет распылять лекарственные вещества на мельчайшие капли и доставлять их в дыхательные пути, в то место, где важно их действие. Для своей работы такой прибор может использовать ультразвук, компрессор или специальную мембрану. Внутрь небулайзера заливают специально предназначенные для применения в таком аппарате растворы. Чаще всего они разведены в физрастворе, а отвары трав и масляные растворы в большинстве небулайзеров использовать запрещено. В некоторых моделях есть ограничения для медикаментозных средств, например, кортикостероидных гормонов. Препараты для ингаляции: при кашле применяются такие вещества, средства, помогающие увлажнить и смягчить слизистую. К ним относят соленую минеральную воду, физиологический раствор, воду с содой. Такие увлажнители особенно часто назначаются при сухом кашле. Средства с бронхолитическим действием, помогающие устранить спазмы в респираторном тракте. К данной группе лекарств относят биротек и. Они рекомендуются при сухом и аллергическом кашле. Средства с муколитическим действием. Такими препаратами являются АЦЦ, лазолван и другие. Они показаны как при мокром, так и при сухом кашле. Средства с противовоспалительным действием для уменьшения отека и воспаления. Такой эффект дают пульмикорд и другие препараты. Их рекомендуют при лающем, аллергическом и влажном кашле. Средства с противокашлевым эффектом. К ним относят лидокаин и тоссамак. Такие препараты назначают при лающем кашле. Средства с антисептическим действием для очищения слизистых. К этой группе относятся хлорофилипт и. Их назначение показано при влажном или лающем кашле. Лекарственные травы с муколитическим, противовоспалительным и смягчающим воздействием. К таким травам относят ромашку, мать и мачеху, зверобой, мяту, чабрец и другие. Их отвары применяют при сухом кашле. Эфирные масла с противовоспалительным и смягчающим эффектом. Такое действие отмечают у масел сосны, облепихи, эвкалипта, миндаля и других. Ингаляции с ними рекомендуются при сухом кашле. О том, почему не стоит делать ингаляции с отварным картофелем, смотрите в передаче доктора Комаровского. Дозировки растворов для ингаляции: с каким средством или препаратом проводится процедура дозировки для разного возраста с физраствором. Использую 3-4 мл раствора на одну процедуру.
С сухой микстурой от кашля на одну процедуру нужно 3-4 мл из раствора, приготовленного с одного пакетика 15 мл воды. Для детей младше 12 лет 1 мл препарата плюс 2 мл из раствора. Для детей от 12 лет и старше 4 мл препарата без добавления физраствора. С лазолваном или для малышей до 6 лет 2 мл препарата плюс 2 мл физраствора. Для детей старше 6 лет 2-3 мл препарата плюс 2-3 мл физраствора. С боржоми используют 3-4 мл минеральной воды на одну процедуру. С биродуалом с 6-летнего возраста по 10-60 капель в зависимости от тяжести заболевания. Добавлять физраствор до общего объема 3-4 мл. С ацецей детям старше 12 лет 3 мл препарата. Развести физраствором 1 к 1. С настойкой календулы или для одной процедуры нужно 4 мл из раствора, приготовленного из 1 мл препарата и 40 мл физиологического раствора. С лидокаином 1% для детей 2-12 лет 1 мл препарата плюс 2 мл физраствора. Для детей старше 12 лет 2 мл препарата плюс 2 мл физраствора. С тосомагом в возрасте 1-5 лет 1 мл препарата плюс 3 мл физраствора. Детям 6-16 лет 1 мл препарата плюс 2 мл физраствора. С диоксидином 1% препарат разводит физраствором 1-1. Для одной процедуры используют 3-4 мл раствора. С фурацилином используют 4 мл водного раствора на процедуру. Для одной процедуры требуется 3-4 мл раствора, полученного из одной таблетки и 80 мл физраствора. Перед проведением ингаляции посмотрите следующее видео, в котором рассказывается о множестве важных нюансов при проведении процедуры. Комаровский о кашле, Комаровский об ингаляциях, ингаляторы. Растворы, показания и противопоказания. Детям могут назначаться ингаляции при таких заболеваниях: при кашле, вызванном ОРВИ, при ларингите и фарингите, при бронхиальной астме, в период выздоровления при пневмонии, при туберкулезе или муковисцидозе. Ингаляции нельзя проводить детям младше года, малышам с бактериальной ангиной, при повышенной температуре тела, детям с отитом, в случае непереносимости препарата, при частых носовых кровотечениях, при кашле с выделением гноя или крови, при тяжелом состоянии. Зачем процедуру проводят при кашле? Ингаляции оказывают такое действие, стимулируют выделение слизи при сухом кашле, размягчают мокроту и облегчают ее отхаркивание при влажном кашле, предотвращает распространение инфекций в нижние дыхательные пути, удаляет из респираторного тракта бактерии и погибшие лейкоциты, снижает риск возникновения осложнений, усиливает кровоток в легочной ткани, активизирует метаболические процессы в слизистых дыхательных путей. Ингаляции и купание при сухом кашле вызывают обильное выделение мокроты, поэтому проведение этих процедур должно быть осторожным. Подробнее об этом смотрите в передаче доктора Комаровского. Правила проведения ингаляций. Процедуры проводят за час до приема пищи. Для лечебного воздействия на горло вдыхать нужно ртом, а выдыхать через нос. Длительность одной процедуры составляет от 5 до 15 минут. Ингаляции проводят курсом 5-10 процедур. Перед применением для ингаляции каких-либо лекарственных препаратов следует проконсультироваться с педиатром. Паровые ингаляции. Для проведения таких процедур можно использовать паровой ингалятор или емкость с кипящей жидкостью. Эти ингаляции предусматривают применение лишь тех растворов, которые способны выдержать нагревание. Зачастую это вода с добавлением соды, соли, эфирных масел или лекарственных трав. Ингаляции небулайзером. Использование для процедур небулайзера позволяет распылять лекарственные вещества на мельчайшие капли и доставлять их в дыхательные пути в то место, где важно их действие. Для своей работы такой прибор может использовать ультразвук, компрессор или специальную мембрану. Внутрь небулайзера заливают специально предназначенные для применения в таком аппарате растворы. Чаще всего они разведены в физрастворе, а отвары трав и масляные растворы в большинстве небулайзеров использовать запрещено. В некоторых моделях есть ограничения для медикаментозных средств, например, кортикостероидных гормонов. Препараты для ингаляции при кашле применяются такие вещества, средства, помогающие увлажнить и смягчить слизистую. К ним относят соленую минеральную воду, физиологический раствор, воду с содой. Такие увлажнители особенно часто назначаются при сухом кашле.
Средство с бронхолитическим действием, помогающее устранить спазмы в респираторном тракте. К данной группе лекарств относят биротек и. Они рекомендуются при сухом и аллергическом кашле. Средства с муколитическим действием. Такими препаратами являются ацетция, лазолван и другие. Они показаны как при мокром, так и при сухом кашле. Средства с противовоспалительным действием для уменьшения отека и воспаления. Такой эффект дают пульмикорд и другие препараты. Их рекомендуют при лающем, аллергическом и влажном кашле. Средства с противокашлевым эффектом. К ним относят лидокаин и тоссамак. Такие препараты назначают при лающем кашле. Средства с антисептическим действием для очищения слизистых. К этой группе относятся хлорофилипт и. Их назначение показано при влажном или лающем кашле. Лекарственные травы с муколитическим, противовоспалительным и смягчающим воздействием. К таким травам относят ромашку, мать и мачеху, зверобой, мяту, чабрец и другие. Их отвары применяют при сухом кашле. Эфирные масла с противовоспалительным и смягчающим эффектом. Такое действие отмечают у масел сосны, облепихи, эвкалипта, миндаля и других. Ингаляции с ними рекомендуются при сухом кашле. О том, почему не стоит делать ингаляции с отварным картофелем, смотрите в передаче доктора Комаровского. Дозировки растворов для ингаляций. С каким средством или препаратом проводится процедура дозировки для разного возраста? С физраствором используют 3-4 мл раствора на одну процедуру. С сухой микстурой от кашля на одну процедуру нужно 3-4 мл из раствора, приготовленного с одного пакетика и 15 мл воды. Для детей младше 12 лет 1 мл препарата плюс 2 мл физраствора. Для детей от 12 лет и старше 4 мл препарата без добавления физраствора. С лазолваном или для малышей до 6 лет 2 мл препарата плюс 2 мл физраствора. Для детей старше 6 лет 2-3 мл препарата плюс 2-3 мл физраствора. С боржоми используют 3-4 мл минеральной воды на одну процедуру. С биродуалом с 6-летнего возраста по 10-60 капель в зависимости от тяжести заболевания. Добавлять физраствор до общего объема 3-4 мл. С ацетией детям старше 12 лет 3 мл препарата. Развести физраствором 1 к 1. С настойкой календулы или для одной процедуры нужно 4 мл из раствора, приготовленного из 1 мл препарата и 40 мл физиологического раствора. С лидокаином 1% для детей 2-12 лет 1 мл препарата плюс 2 мл физраствора. Для детей старше 12 лет 2 мл препарата плюс 2 мл физраствора. С тоссамагом в возрасте 1-5 лет 1 мл препарата плюс 3 мл физраствора. Детям 6-16 лет 1 мл препарата плюс 2 мл физраствора. С диоксидином 1% препарат разводят физраствором 1-1. Для одной процедуры используют 3-4 мл раствора. С фурацилином используют 4 мл водного раствора на процедуру. Для одной процедуры требуется 3-4 мл раствора, полученного из одной таблетки, и 80 мл физраствора. Перед проведением ингаляции посмотрите следующее видео, в котором рассказывается о множестве важных нюансов при проведении процедуры.